Всем привет! Ребята, вы на канале iKitai, и сегодня у нас на обзоре вот такая вот посылочка. Что-то там есть. Что ж, давайте откроем. О, смотрите, написано Made in China. Интересно, что это у нас тут китайцы прислали? Коробочка. Опа-на, ребята. Кубик Рубик. Прикольно. Почему запутанный? Так, там что-то еще. Нифига себе, ребята, короче, китайцы прислали. Эй, русский, я китайцы Джин Шоу. Посылка тебе куб Руб, чтобы твоя решить моя запутанный куб. Если не решишь моя прислать твои мозги из Китая. Одно из самых умных моя знакомых. Офигеть. Удачи, чтоб твоя решать, чтобы не быть тупым. Офигеть. То есть мне надо, короче, решить этот кубик Рубик. А если я его не решу, китайцы мне пришлют мозги. Серьезно, мозги? Что ж, давайте, короче, решим его. Насколько я знаю, сначала собирается белый крест. Давайте, короче, соберем белый крест. Так, крест у нас собран. Дальше собираем вот эти вот одинаковые. Так, тут есть, переворачиваем. Зеленый переворачиваем. Отлично. Теперь все возвращаем назад. Так, и у нас ребра вот эти собраны получились. Ух ты, ребята, смотрите, у нас уже собрался такой, скажем, пояс. О, нифига себе, я сделал это. Молодец, твоя собрал куб, поэтому моя дарить твоя мозги. Подарок. Ребята, короче, когда будет 30 подписчиков, мы разыграем этот куб. Ну а с вами был канал iKitai, Супербакс. Подписывайтесь на новые видео, пишите комментарии, ставьте лайки для продвижения канала. Всем пока!